Байкал встал на заднем приводе, сейчас включает раздатку и будем вылазить. Мы находимся в ветре. О, передок включил и сейчас попрем. Он нас видит? Аккуратнее нас видишь, да? Он там видел, как шлифовал? Вот сейчас перед... Вот, сугроб. Зарылся. Ну, прет, зарылся. Передок, задок работает. Назад давай. Что, дергать его надо? Че, давай дергать его, объезжай его. Че, давай дернем? Да что, Ой, походу, зарылся. ты-то давай тоже не зарылся. Этот вообще. Ты чё? Это дурак, блядь, ты че вообще охуенный? О, ветер прошел, блядь. Все, разворачивайся. А зачем? Что, лебедки будем тянуть? Ну конечно. Лебедки, да? А, точно. Лебедка сейчас дернем. А у нас где есть трос? А что, зачем нам просто лебедку? Трос есть у нас? Не, а зачем просто лебедку? Лебедку просто этот карман там. А у него за что цеплять-то будем? А вон там надо болт. Подкоп у него какую-то останешь сейчас сзади. Че, зарисовывай его аккуратненько. Ты близко, наверное?